Всем хай-хай, с вами я Хай. И значит у нас мои поищем. Поехали. Сегодня соберем денежки. Может, кого-то выведем. В прошлом видео мы вывели только рыбу. Ну ничего. И у нас вот здесь вот наверное, только на острове растений стартанула акция. У нас доступны эпические редкие монстры. Сейчас посмотрим, нам что сказать. Я буду пытаться, наверное, вывести редкого Гуджуба. Вот. Сезонная распродажа. Все здесь живое. Все здесь живое. Редкие и эпические монстры острова растений. Только. Доступны для разведения и покупки в магазине на соответствующих островах. Хорошо. Хорошо. Больше ничего интересного нету. Я буду пытаться вывести редкого Гуджуба. Зачем-то я смещал Тирокса и кого-то еще с Мечелога. А правильная комбинация у нас Тирокс плюс Наркостук. Да, конечно, если получится обычный, то тоже ничего. Но получился Тирокс. Опять у нас будет бесконечный Тироксы. Шикарно. Память. На острове Холода у нас ничего нету. Наверное, рано я зашел. О, да. Рано. И правда рано. Ладно. Может, соберем еще и кристаллики в этом видео. Остров воздуха. На острове воздуха у нас тоже ничего вроде нет. Ну вот только загадка. Надеюсь, загадки нам дадут кристаллы. Давайте посмотрим, что у нас. Наш 6-й день. Через 2 дня у нас будет 8-й день. О, и правда, 10 кристаллов. Это хорошо. Очень хорошо. Можем снова попробовать вывести Жужуку. Хотя у нас все еще не получается. Я за кадром также пытался его вывести. Но у меня что-то не очень все идет. Так, здесь есть кто-нибудь? Опа, и правда есть. Так, тут редкие эпические монстры все. А, нет, только вот эти. Тирокс тут, Усталос, эпический ударщик, короче. Регашка, мамонты, поездаты, барабаны. Ну, короче, здесь нет ничего интересного. Буду дальше пытаться вывести второго Тирокса. Ой, не Тирокса, а Цебры. Что-то у меня вылетело. Не знаю, зачем мне второй Цебра. Наверное, отправлю его на остров Эфира. Прямого. Кстати, насчет прямых эфиров. Мне кажется, я их еще не смогу довести. Потому что как бы не очень много людей заходит на мой канал. А прямые эфиры это как-то глупо. Ладно, что у нас 10 часов осталось до того, как выведется светильщик. И останется нам вводить только геоду на острове воды. Так, на острове Земли мы пытаемся вывести Жужука, которая у нас все никак не получается. Здесь вот у меня появился Зелунка опять. Может, хотя бы остров этого фей прокачается. Не знаю. Здесь тоже ничего нет. Ладно, подумаю, может вообще не буду выпускать это видео. Ну, вряд ли, мне кажется, найду что-нибудь интересное. А, нет, я вспомнил, у нас есть кое-что интересное. Я знаю, у меня есть кое-что интересное. Так, у нас здесь Уталапа и Головотёка.
Но она красиво поет, на самом деле. Несмотря на милое личико, на страшненькое личико, может быть, отличный голос. Цитата великих. Так, у нас ничего не помещается. Угу. Ну, значит, суем ее в гостиницу. Так, есть кто-нибудь у нас? Ага, а редкие у нас есть монстры здесь. Угу. А здесь мы будем дальше пытаться вывести чехарду уже. 4-метрового монстра, как бы, да. О! Опа! Нифига себе. Стопы, да ну нафиг. Стоп. Так, у меня там конкушка и лотек. Опа. Опа. Туда чехарда. Вывел чехарду. Офигеть. Ладно, все, беру свои назад слова обратно, короче. Офигенно. Хороший получается настройка. Да, вот на этом острове у нас вывелся новый монстр. Да. Как вы помните, мы пытались вывести на Крича. И вот он. Вот здесь выводится на Накаляч. У нас получился еще один монстр. И это вроде, кстати, последний 3-элементный монстр на острове Света. Если я не ошибаюсь. Ага, да. Накаляч один остался и Дуйта. И будем уже вводить Дуйта. Замечательно просто. Замечательно. Хорошая обложка получится. Ладно, продолжаем. Остров Псионики. У нас здесь вывелась Руба. Да, вот он. Красавица моя. Прям женихи не подайте. Простите. Вот он. Руба. Красавица моя. Так, у нас Руба это последний монстр. Нет. Да. Последний монстр. Теперь выводим Крикоглаза. Крикоглаз выводится комбинацией лист, вода, огонь и магия. Лист, вода, огонь, магия. Лист, вода, огонь, магия. Ой-ой-ой. Лист, вода, огонь. Ага. Корнедут плюс... Я не помню, как его зовут. Давайте. С Богом. Опа. Это... Кто? Ну, это... Корнедут, скорее всего. Да. Ой, что-то мне голос немного потерялся. Так, на острове Феи у нас остров еще не прокачался даже. Тут, не знаю. Ну, долго, конечно. Ладно, тогда на острове Феи у нас ничего интересного. На острове Кости у нас тоже ничего интересного нету. Здесь все поставим. Скорее всего, мы завтра вряд ли прокачаем его. Да? Да, 12 миллионов. Да, вряд ли мы его прокачаем. Так, на острове Эфира у нас, наверное, ничего, в принципе, и нету. Да, у нас только вот это. Может быть, меня, кстати, в поиме, наверное, может быть. Ну, потому что меня кто-то пригласил в поиме. Я принял заявку. Ну, вот, кажется. Может быть, меня приняли в поиме, и теперь мне будет куда девать кристаллы. Так, мы все еще пытаемся вывести... Ой-ой-ой. Этого чудика. Ну, а что-то мне уже надежд нет каких-то. Ладно, все, надеемся. Фух. И... О! Ура! Фух. Наконец у меня вывелся этот голубой... что-то. Вот он, красавчик. Ё-моё. Яйцо прям ужасное. Да, как бы это странно не звучало. Получилось у нас. Еще один монстр. Туда его. Угу. Здесь у нас ничего нет. Логично. Украшение.
Это вот такую фигню купить какую-нибудь. Вот, например, жуткий котел. Если бы такие цены были на обычных островах, было бы хорошо. Вот он, жуткий котел. Какое красивое украшение. Бугает там что-то. Ладно, у нас получился еще один монстр. Нифига себе. Так, на святейшей магии у нас вроде ничего интересного нету. Я пытался там вывести чародейчика за кадром. Но, как я помню, это у меня не получилось. Да. У меня опять получился очередной Гудей. Что у нас остров? Воблины принесли, что у нас тут? Что тут у нас тут? Ладно. У нас здесь кристалл, еда, монеты, еда, монеты. Ну, нормально. Так, у нас тут примерно у нас что? Угу. Еще меня не приняли. Ну ладно. Так, какой еще остров проверим? Давайте зайдем на Колизей песни. Ага. В Колизее песни у нас ничего, в принципе, интересного. Давайте вот это посмотрим. Ага. Круто. Вот это. Ой, что-то не то. Вот это. Давайте попробуем так. Так, лоб. Нифига себе мне удается. Вот это. Снежной вопой я ему делаю. Туда просто сразу в могилу просто. А можно мне сразу в могилу? Вспомню тот мем. Легендарный просто. Так, у нас большок у нас вообще в какой-то шопе просто. Ну, ничего, если мы разнесем мамонта, то у нас, в принципе, ничего сложного больше не остается. Поляризатор мы легко убьем. Дуэт мухоловка. Я даже только недавно понял то, что поясок это по сути мухоловка. Вот это ротастое растение. А по виду так и не скажешь. Блин, жалко меня. Надо лоб. Что мало. А меня типа разнести пытаются, что ли? Вау. Просто в афиге. Ну все, минус. Отлетает мамонт. Чем я занимаюсь? Носки великолепия. Поляризатор первого уровня. Теперь я его просто убиваю нафиг. Пофиг на снежный лоб и то, что он очень слабый. А, нет, блин, не почка. Давайте вот это сделаем. Импровизация у нас что-то. Туда все, ура! Мы выиграли один раз. Победа! Так, видео жду, короче, получается у нас. Ладно, давайте вспомним, что у нас получилось. На острове гостей ничего, здесь ничего, здесь ничего, здесь ничего, здесь ничего, здесь ничего, здесь чехарда получилось, здесь накоряч, ну, здесь ничего можно считать. Ничего. Здесь получился синий чубик. Здесь ничего. Ну да. Ладно, за кадром я соберу кристаллы, ибо оставлю их на следующее видео, которое я сегодня, наверное, буду снимать. Конечно, давайте на острове гостей не закончим. Хотя, знаете, я ведь буду видео заканчивать на таких важных событиях, на каких островах они произошли. Кажется, давайте закончим все-таки на огненном оазисе, потому что, ну, как бы, ну,
Чехарда, это очень сложный монстр. Ну, так же, как и на острове Мастерская Эфира. Там тоже сложный монстр у нас получился. Но все равно. Мне кажется, что чехарда сложнее. Ладно, давайте на этом острове мы закончим. Всем пока, до скорых встреч.